дети читальщики. Наченко Азата, 5 лет. Татьяна Лоджина. Мой прадед Василий погиб на войне. Мой прадед Василий погиб на войне. Он песни любил воспевать и весне. Успел он жениться и выстроить дом. Сейчас мы в нем с папой и мамой живем. Успел он березку свою посадить. Успел он за сына и дочку водить. Любил бабайку, гитару, баян. Чечетку под яблочко бег под сны. Беда начала, на квыво страну. Немецкую оплодит, тусон на войну. Взрывал он, стрелял и с собой сосвонял. Надежда у меня был, чем у танка в войне. Не вас выводил из засады солдат. Разведку на брюхе со стрелявской гранат. В боях лук опасных всегда впереди. А один бриллиант сиял на груди. Но пол не варен со смертью бою. Там чица об умерших песнях поют. А мы тогда с дьями язык мы с берез. Кисты, обелиски, за вас и покост. Возьму я гитару, ударю в струну. И песня погиб, в боях зачину. И вспомнится тягостно дедов удел. Все то, что я любила, на чем так допел. Нам выпало мирное небо с тобой. И все за ним кончился праведный бой. Пока не схоронены всех до конца. Война будет камер давить на щелца!